Сторона моя, сторонка, горевая полоса, только лес да посолонка, да заречная коса. Чахнет старая церквушка, в облака закинув крест, и забольная кукушка не летит с печальных мест. По тебель моей сторонке половодье каждый год с подожочкой и котомки богомольной льется пот. Лица пыльные, загорелые, веки выгладала даль, и впилась в худое тело спаса краткого печаль. Черемуха душистая с весной расцвела, и ветки золотистые, что кудри завела. Кругом роса медвянная сползает по коре, под ней зелень пряная сияет в серебре, а рядом у проталинки в траве между корней бежит, струится маленький серебряный ручей. И мои звезды золотые, и задрожало зеркало затона. Брежет. Брежет свет на заводе речным, мянет сетку. Небосклон. Небосклон. Колокол дымавший возбудил поля, улыбнулась солнцу сонная земля. Понесли сюда лыксин небесам, звонко разбьется голос по лесам. Скрылась за рекою белая луна. Звонко побежала резвая волна. Тихая долина отгоняет сон. Где-то за рекою замолкает звон. Бабушкины сказки в зимний вечер по задворкам, разухапистой гурьбой, по сугробам, по пригоркам мы идем, придем домой. Опостыриваются ласки и садимся в два рядка слушать бабушкины сказки про Ивана дурака. И сидим мы, еле дышим, время к полночи идет. Притворимся, что не слышим, если мама спать зовет. Сказки все, пора в постели, ну а как теперь уж спать? И опять мы загалдели, начинаем приставать. Скажет бабушка не смело, что ж сидеть-то до зари? Ну а нам какое дело? Говори, да говори. Где-то за садом не смело, там, где калина цветет, нежная девушка в белом нежную песню поет. Стелится синюю рясой с поля ночной холодок. Глупое, милое счастье, свежие розовые щеки.